Ну, сам, самое главное, это то, что человек э, прошел все, все, то есть канонные, всю дорогу от Федерации футбола Днепропетровска. Хотя, Не, несмотря на то, что он по возрасту еще довольно молодой человек, ему 39 лет, но он уже 15 лет возглавляет одну из лучших федераций э, в стране. То есть э, мы прекрасно понимаем, что э, его программа насыщена тем, что поднять статус Федерации областных футбола, чтобы мы действительно э, чувствовали себя нормальной организацией, которая занимается развитием футбола в своих регион регионах. І ви відчуваєте в цій програмі і допомогу для вас, як обласних федерацій, в роботі з районними, міськими федераціями. Оце да, да, да. так. То, то, що, то що ця програма направлена на розвиток і допомога, моя буде допомога в районах, так, так як раніше цього не було, тому що ми тільки, єдине, що може так якісь можливості, точно своїми можливостями, допомагали в районах. организация какими-то мячами какой-то там формы, но это очень редко, поэтому э, действительно верится и хочется верить в то, что э, все все это вся программа Андрея Васильевича она именно направлена на развитие детско-юношеского футбола и в, в областных организациях и в районных организациях.